Нападут, как только увидят. Yeah!
Ух ты! Интересно. Здесь все пропахло гнилью. Эй!
мной! Больше бежать некуда. Прошу, пощади. Почему ты здесь одна? Со мной вся моя семья. Их скоро заберет увядание, но я не хочу их оставлять. Увядание? Эту хворь сложно заметить, пока не стало поздно. Ей заболела вся деревня. Она затмевает разум. Сначала больные делаются очень злыми, а в конце просто лежат неподвижно и умирают. Уходи, дитя. Твоих родных скоро не станет, ты ничем не поможешь. Но... папа? Мама? Смерть даст им покой. А ты живи и помни о них. Я... Да, верно. Нельзя вечно цепляться за то, чего не спасти. Я уйду отсюда. Вот, ключ. Вдруг сам захочешь проведать больных. Если я их увижу, то не смогу уйти. Горькое наследие оставляет этот город. Но такова бывает жизнь. Эта болезнь лишает людей разума. Ну и вонь. Натерпелись же они. Список. Имена, возраст. Всех убила чума. Увядание. Это не спасет. Но хотя бы облегчить страдания. Thank you.
Что видишь, Сюнин? Приветствую. Да, я Готфрид. Я хочу сразиться в... Ты и так следи. Мое об... Чистая совесть. Весомые слова. Пусть Один увидит наш танец. Начнем. Пусть твои одежды окропит вино воронов. Я сталь в отличном состоянии. Безупречный удар, такая точность. Мое оружие.
оружие затупилось. Нужно использовать только острое, только чистое. Моя кровь так чиста! Спасибо за последнюю песню добротного оружия. Иди же к своей безупречной победе. Прощай, благородный Дрэнк.
Ну, давай же. Попробуй ты, Эйвор. Идем. Встань здесь и смотри на фьорды. Давай, держись за меня. Я первый раз так высоко. Твой отец привел меня сюда, когда нам было лишь 19 зим. И мы вместе складывали каирны. Вот эти? Да. Прояви свою смекалку. Сложи из камней широкий и высокий каирн любой формы. А как выиграть? Играй, и наградой будет успокоение. Наслаждайся ветром и красотой.